Доброго дня, хлопцы и девчата. Сегодня у нас урок, урок номер один по рукопашному бою. Сегодня 13.01.2026 року. Мы сейчас рассмотрим одиночные формы. На украинском мове они называются поодинокие формы. Рукопашному бою называется ката. Одиночные формы потребны для чего? Чтобы выучить технику, чтобы э, техника была присущая стилю рукопашного боя. Дальше также сам изучается скорость, правильное выполнение и различных куча там, технических данных, которых я уже потом расскажу. Или на занятиях наших, или на семинарах. Поверьте, одиночная форма ⁇ это такая вещь. Ее еще придумали шавлинские монахи, когда медитировали в пещерах, чтобы размяться. А мы, когда делаем, мы заучиваем все движения. Движения у нас получается на автомате. В одиночных формах зашифрованы базовые движения стиля. И получается не только движение и удары ногами, руками, связки, приемы, различные комбинации, как они между собой, как надо менять одну, переход с одной комбинации на другую. И когда мы это учим, когда будет адреналин у нас выделяться, то, ну, грубо говоря, когда мы испугаемся кого-то, и, ну, уча, ну, ну, заучивая вот эти все движения, мы сможем дать отпор сопернику нашему разумела, так и начнем с, со стоек первой стойки у нас приветствие сейчас показываю стойка приветствия. ноги на ширине плеч как вот я подхожу к примеру на центр вот я специально центр у меня такой квадратик прихожу говорю ос опускайся немножко опускайся голова ничего не плечи Немножко просто опустил голову и смотрю вперед. Ос. Никогда не опускаю глаза. Я делаю пять раз. А вы каждую, каждую вправу, каждое движение работайте по 20 раз. И будете работать это на разные стороны. Пять раз работаем. Ос. А с початку рахуемо. Один. Ос. Два. Ось три. Ос чотири. Ос п'ять. Ось шість. Ось сім. Ос вісім. Ос дев'ять. Ось десять. Ось. Ви робите 20. Це її спочатку рахуємо. Дуже важливо. Зараз підготовча вправо. Нога отходит назад. Передняя нога пока остается. Руки на уровне груди. Рахуем. Один. На одну сторону робимо. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Десять. Вы 20. На другую сторону. 1. 2. 3. 4. 5. Помылки. Э, ногу ставим прямо за переднюю и пол, неустойчивость. То есть мы делаем эту вправу для того, чтобы не было этой ошибки, чтобы мы поставили ножку и сразу же правильно была устойчивость. Когда я ножка нога отошла назад, я присел. А теперь работаем правильный вход уже в боевую стойку. Эта стойка щелночная называется еще. Один. Два. Добавляем э, киай. Киай это боевой выкрик. Он нужен для того, чтобы не бояться, чтобы ну, стать увереннее. Для того, чтобы сбалансировать все силы организма. И этот выкрик его ну, все делают э, еще со времен Шаулина. Три. Звук такой. Ха. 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 У меня просто он громкий. Вы можете делать его тише немножко. Четыре. Ха. Обратите внимание, у меня передняя нога тоже отходит назад. Пять. Ха. На правую. Один. Ха. Два. Ха три, ха, четыре, ха, пять, шесть, Вы делаете по 20 раз. Теперь мы эти две стоечки соединим. Ос. ОС! ХА! Три! ОС! ХА! Четыре! ОС! сторону. Вы делаете на две стороны по 20 раз. Ос. Ха. Один. Ос. Ха. Два. Три. Ос. Ха. Четыре. Ос. Ха. Пять. Следующий у нас связочка. Связочка нападения. Эту связочку удар рукой плюс удар нога плюс рука используют нападением. Но мы сначала сделаем отдельно. Отдельно, рука, отдельно бьет нога, отдельно бьет рука. А потом это все соединим. Вошли в стоечку. И сейчас я подхожу немножко передней и в этот момент маленький шаг и в этот момент задняя подходит тоже в пар видишь еще раз маленький шажок передний видишь маленький шажок передний. Видишь шов. Три. Четыре. Ха! Видишь шов. Пять. Ха! Видишь шов. Шесть. Ха! Видишь шов. Тоже работаем на две стороны. Медленно покажу на правую сторону чтобы рассмотреть все нюансы. Вошел в стоечку. Передняя делает шаг небольшой. То задняя удар в виде шов. Передняя маленький шаг. Задняя подходит хороший шаг. Удар в виде шов. Отход, когда ножка Отход передняя ножка, подбивать заднюю ногу. И смотрим, чтобы голова, как будто назад тянется. Показываю неправильно, неправильно. Когда я делаю удар, вот я делаю удар, и на голову направляю вперед. Это неправильно. Зразумение. Это удар считается передней ногой. Еще нюанс, когда я бью, когда я бью передней, когда я бью передней ногой, она неровная, ровная, ну, не ровная, а согнутая в колени. Но это еще не боковой мавасикири, потому что согнутая в колени. Это для того, чтобы попадать по ребрам, живот. То есть ножка немножко согнутая в колене. Разучили. Делаем по 20 раз на каждую сторону. Следующий удар задней рукой. Удар задней рукой самый ходовой удар во всех боевых мистерствах. Боевых мастерствах. В рукопашном бою все нокауты, нокдауны, которые есть, преобладают из удара задней рукой. Поэтому этот удар, мы на этот удар обратим как можно больше внимания. Уваги. Дивимось. Теж я вхожу в стейку. Но зараз я буду рубить на, на, рахую на, на три счета. Один шаг, два удар, Три Відійшов. Один, два удар. Три, Відійшов. Один. Два. Три. Відійшов. Один. Два. Три відішов. Один. Два. Три. Відішов. Э, зараз дымаюсь э, все нюансы. Э, когда я подхожу передней ногой, задняя, то есть голова у меня над задней ногой еще. Это для того, чтобы меня не попали. Если я так сразу пойду, меня ударят. Поэтому задняя остается над коленом. Вторая рука меня защищает. Удар. Раз. Вторую вот держу в защите. Ударил При ударе э, правила удара Разворачиваются хорошо плечи И подтягивается Задняя ножка Вот я подтягиваю Заднюю ножку Теперь отход Я защищаю задней рукой И передней защищаю корпус Это называется двойная защита Ну теперь на правую э, На правую ногу то же самое Правосторонняя стойка. Я вхожу в стику и работаю. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Когда бью, видите, защитился. 2, 3. Один, два, три. Удар передней ногой, такой быстрый, его плохо видно. И, и сразу же, когда ты бьешь передней ногой, и потом добавляешь задней, тяжело увидеть. Но что вы должны наработать сейчас, когда мы будем эти два удара соединять? Именно только приземлилась. Еще вот-вот, приземлилась передняя рука, сразу идет задняя рука, чтобы противник не успевал, не успел, не успел среагировать. Он только среагировал на ногу, а идет сразу рука. И вот это самое трудное, это когда научиться это связать. Смотрите, как связать, чтобы была техника э, ру, нога и сразу рука счет тут такой, <звук> чтобы не было такого. <звук> То есть я сейчас покажу, ну, в боевом исполнении как это делается, а потом сейчас будем разучивать уже ту связочку. Э, смотрите, э, как вот этот удар. Э, на три счета мы делаем по 20 раз. И удар с ногой, и удар, и удар рукой. Потом уже я там более подробно, как выучить этот удар рукой. Мы на занятиях получим. Вот, хватит пока вот это упражнение на три счета. И теперь мы скрестим удар ногой и удар рукой. Показываю сначала э, правильное исполнение, какое должно быть и по скорости. Вот я вошел в стоечку, и я шел назад. Это так в бою. А в одиночной форме там чуть-чуть есть нюанс, изменения. Еще раз, вот я стою в стойке, и мой противник, я хочу, ну там, или в челноке, э хоп, -хо, хоп, я хочу, ха! и сразу же, только нога моя приземляется, ха! я сразу же добиваю. И теперь учим. Вот стоечку. Один. Вот этот шаг. Его надо делать, учиться. То есть мы всегда должны подойти до противника. Можно было сделать удар ногой только задней. Но ну, подошла задняя и ударила. Но Нам надо еще, вот, чтобы вы учились рвать дистанцию. Поэтому раз, удар ногой, удар рукой, и на этом мы остановились. И теперь вот важно, смотрите, проверяя свою устойчивость, если у вас правильная стойка, как у меня, я могу так долго простоять. Считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, и на этом мы и заканчиваем сегодняшний урок. Я сейчас еще покажу, я веду на этом движении. Еще раз, ключевой. Вот я в стойке. Передняя подходит, задняя сразу же за ней. Удар. Удар рукой. Вот. Кулаки в защите. Если я опускаю, мне хана меня ударит. Вот. И простоял, и стою. Раз, считаю, рахую. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Обовязково рахую. Вот остановился и рахую. Это не только для ката. Это для того, чтобы вы учились держать камай. Кама это стойка. Когда вы будете держать стойку, тяжело будет вас повалить. И с ударом повалить, и просто в борьбе. Три. Сразу же подошли. Ха, и стали. Четыре. Ха, и стали. Кяй. И пять с кяем показываем. Ха. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, семь, девять, десять. И обязательно стали и простояли. И сейчас на другую сторону. Показываю медленно все нюансы. Опять же, мы учим на две стороны. Потому что э, мы будем работать на две стороны все время. Но в одиночной форме в этой кадре мы работаем пока на одну. Еще раз. на Дальше. Стоим в стоечке маленький шажок это и сразу же передняя подходит сразу же задняя за ней удар рука стал 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 досчитал до 10 это все тренувальное это вот я вам показываю это методика методика как нарабатывается техника три. Ха, стою. И стою. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Четыре. Поставил сразу же удар. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Пять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Оно будет казаться, что тут всего мало в этом уроке. Но поверьте, вот подойти сначала маленький подшаг ногой, потом большой второй ногой. И одновременно ударить, чтобы, было, чтобы, чтобы не было вот так. Ошибка. Показываю. Арахуна чтобы не было пауз между ударом ногой и между ударом рукой. Пауз нет. Такой рахнут ритм. Понятно, да? Ребят, дорогу осилит идущий. Мамы, папы за вас ничего не выучат. И они не будут давать сдачу в школе и где-нибудь в другом месте за вас. Вам надо уже начинать самим работать. И моя главная задача ну, не только чтобы вы ходили на, только два раза в неделю на тренирование, приезжали на дополнительные тренировки и или же хотя бы дома делали что-то. Вот этого алгоритма вам хватит выучить сегодня. А в четверг мы будем немножко добавлять. И когда у нас возобновляются тренировки после 19 числа, мы спокойно тоже вы будете возвращаться к этому видео и смотреть, учиться. У нас в этом месяце будет семинар по рукопашному бою, я напишу. В следующем месяце соревнования по рукопашному бою ну, в разделе ката. Есть соревнования у нас уже и у нашей федерации и различные бои. Но пока вы еще не готовы. Вот как раз такими маленькими шагами, одиночными движениями, вот техникой мы к этому идем. Но у меня уже есть ребята, которые я вижу, как ходят хорошо. И мы можем уже покупать с ними паспорта спортсмена, чтобы, ну, я вижу уже, есть ребята, которые готовы сдавать испыт на пояс по рукопашному бою. То есть я понимаю, что в февраль, март, это где-то испыт будет, по-моему, квиты, мы сможем вывчать технику, которая надо для рукопашного боя. И вот эти все движения, которые вы учите, и общая физическая подготовка особо, особенно на начальных уровнях, никто там сильно не смотрит, как вы пальчик поставили, где вы там ручки эти поставили, как вы ударили так поправили и все. Но все будут смотреть и делать мне замечания, если у вас нету загально физичной подготовки. Это у нас смагания были с вами в, э, в грудни. И у нас будет по загально физичной подготовке еще раз перед аттестацией. Они <coughs> ну, где-то примерно или квитень, скорее всего квитень. Э, смотрите, ребята, вот я у меня пошло то есть, видео где-то там 20 хвилин, и там я что-то говорил. То есть вы спокойно можете отработать больше 20 хвилин, потому что я там делал где 5, где 10, а вы добавите по 20, и я думаю, выйдете на тренировку 40 минут именно вот этих движений. Плюс еще то, что я там сейчас вам напишу, ну, какую разминку, там все уже у вас есть. Я просто напишу, что вы там сделали. И будет у вас тренировка, где-то выйдет, я думаю, час 15, час 20. Все, ребят, всем до свидания, спасибо за внимание. В четверг я постараюсь видео раньше выпустить. А сегодня у вас видео как бы до дневной или до вечерней тренировки. Ос.